Что происходит? Тушим, тушим, тушим! Почому пожеса тут еще тут, еще тут, тушим, тушим. А внутри сколько? Давайте тушить быстро, поки все не загорілось. Тут вроді вже немає. Ладно, всем привіт, ребята. С вами знову я Хітос. І добро пожаловать на моє новенькое відео. І сьогодні я буду даже не знаю, что робити. Я помню ты, как это все взывал на за То вз... ладно, ребят, вы ставьте лайк, подписывайтесь на канал, а я уже но наверное... ребят, что буду делать? Ко мне нужно я пойду набрать воды, потому что мне надо набрать воду. И сегодня знаете что? Мам мне сказал что? Що... Житель в в мече вкладе на деревні измуди. Просто все измуди, которые есть в деревні. І тепер у мене нет із І И я успів на ті з купити на нагрудник, Який у мене ще були. я тепер в мене осталось три з яких в мене тепер нет. От на зритый нагрудник уже мені не так і треба. Йдемо на беру води. Идем. Ч чего? Это что такое, ребят? И не понять. Что это такое? Почему же все пустое? Я понял. Все не здесь мел приходит, а там какая-то дверь. Может там мел? Ну я пока что нет доказательств никаких. Но я думаю, что там мел. Ладно, воды я как сегодня не наберу, Чисто из колодца. Ну, то давайте за что Ребят, а вы посмотрите, и подпишитесь на канал. Давайте набьем тысячу подписчиков. Я с собой возьму меч от Мички. А я назову тебя на грудник, 50... три доски. Потому что мне надо спуститься, что-то такое, 19 нормально, телефон, гриб, вот сюда, наверное, Три хрип, Две грибины, возьмем это назад по покрасить, там, где вот набор нагрудник надел, вот, и гисель, да-да, здесь, чтобы купить всю броню у меня, до нагрудника еще 3 слота, это 23 с мода, что мне надо. И, кстати, давайте сейчас вот так вот, вот так вот. Я хотел позмыться так, но я так не смог. Да. вот а все, есть. Я тут бачу зашел. Какая-то комнатка нехилая. Там какой-то проход. Сейчас мы туда пойдем. Давайте посмотрим все сундуки. Вот, а, три сундук, четыре сундук, пять сундук. И, кстати, давайте возьму я заступал, и килку. Там что-то будет. Вот я пришел, все, лопату захватил. Это лопату, топор и килку. Какими сегодня я буду працювати, может. Лопату я не знаю. Вот, видите, там проход сбоку. То я туда пойду. Двое покупаем что-то тут. Может, тут что что-то будет снизу. Батя, ничего нет, весок, это смысл ломать. В сундуках я доплывал их. Ну, что эти доплывал, кстати, кто-то сюда придучи, пид, лжи в снова. Давайте, печки, сундуки, ой, печки, кровати сюда поставим. Эту одну печку так поставим. И кровать уже без разницы, як? Как потому что это уже без цель. Ладно, и теперь идем в этот поход. Он такой, такой долгий. Просто Странно. Так, давайте я пойду по нем, бачу посвящение, все продумано. Давайте, ребята, увидимся. Когда я дойду до конца, Читут, дорогу, ты тут не Ну ладно, я выстав, и ты тут. Ох, и... Ох. Я куда спешу? Ребята, какой-то сундук. Ребята, сам всем, всем привет. Какой-то сундук. Давай ты его откроем! Я вспомню, мама не все я просто вам забыл сказать. Здесь... По вас так алмазных блоков. Тут алмазные блоки Сейчас посчитаем сколько. Давайте. Это все друг Может быть, будет тут такого секретного. лучше что ловушка будет. Но если не открыл, и смотри, давайте посчитаем. Угу, угу. Это будет два стака. Получилось. Даже два, три стака. Ага. Ну, достаточно умазу Ну, богато кого тебя а умазу, мама мне казала. Ну, стакали уже не помню, ну, ничего страшного. Я, кажется, вышел в какой-то висок. Хм. Ничего, я, кажется, доложка И больше ничего, ладно. Снова в сорте тут дай его, и можно обычно развиваться. Но мне это не нужно. Давайте, ребят, пойдем по этой дорожке. Наверное, там ничего такого я не будет. Бутупис. Угамненный впасты в ячку. Это нагодник выможу впасти. Ох, бежим, бежим. тут какое-то дело. Итупился. И, И парколь. Обычный парколь. О парку. И вот так вот, и вот так вот, и вот так вот, так вот. О, это бушка, А буш. больше не топится. Оп. И тут такие дерева. Все деревянные. Я как бачу, ребят. Это же я помню. старый до мела, Нет, не старый до мела, Типа мы тут мелом жили, а потом он сказал, все в его деревне. Он может туда пойти жить. И меня пригласили, тогда я пошел в деревню жить. Вот тут вот люк в мене. О, я бачу, он закрытый. О, закрытый, все Закрытый, давайте, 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 под ковреном. Петель, петель, петель люка. И открылся. Давайте спустимся вниз этого самого. Сами не помню. О, о, звезда. Хаява, хаява, хаява. Вот это надо думать. Вот это так, так, так. Вот это вот это. О, ого. Сесть звезда. ну совсем. О, сундук. Завис я спустил. И якась комнатка. Сам не знаю, даже, что это такое. Большой сундук. И тут посмотрю. Такой сундук. Бля. Вот козы из моды. Там белый. Я уже не помню, сколько стало. Здесь 50 вроде бы сенту. 50. И чуть-чуть еще стаков было. 50 больше. И их так и есть. 50. Ну, вот, вот, все бы И 50. И 9. ТП, ребят. И давай тут у не и шлем алмазный пиде. А ничего, носки, штаны и нагрудник. О, халява, халява, нагрудник нахуй... лучше не переодевать. А люди, а нагрудник а можно и покласти. Че забрать его? У нас потом я забыл, ну я теперь уже защитный. бо буду з таким. Де вклавити, ну без різниці, все зробимо з ним. Де вклав. Ну, як бачите, в сундуках більше нічого, то я кажу, буде той, я вже дивився. Та, ребят, і тут ще один сундук, давайте його подивимося. Тут тате меч з такий тих кроси, рітри. Правда, не твою вірку, і яка-то книга, і ще дещо. И давайте возьмем книгу и почитаем. Ну, халява звезда. Две звезды. А вот только две. Ну и давайте, ребят, я почитаю эту книгу. А сцену открыв, не посадите. Внимание. И давайте сейчас мы почитаем эту книгу. Натискаем на книжку. Натискаем на книжку. И читать. Читать. Привет, я да и Хитус. Знаю, что я пропал. И я вернулся и кажу хитрос что он пришел в лес, там хочу встретиться с ним. Приди, Хит... Приди Хитус, когда 100 234 34 Даня автор. Я знаю этот лес. И координаты 100, 234, 34. Я знаю это из. Это он находится как, за... как сбоку деревни. Так второго бока. Не этого, а с другого. И сейчас я туда пойду. Ребят, это мой дом. Это типа заброшка, вы считаете. Я тут помню, уже года два-три назад. О, на в дощик. Мы без разницы все бежим. Бежим. И еще раз бежим. Вот я уже здесь. От книга, привітання, це все. А мел звездание сісто. Ох, координати, да, координати такі. Піщевикась на координатах Мел. Що ти тут забув? Привіт! Ну що ти Мел, тут забув? Ну що мел? Нащо ти тут? Що ти зробив? Чому ти тут знаходишся? Що сзади тебе? Що Мел? Розкажи. Скажи, мэр, что значит ты это все значит, что ты книгу предложил? Я хочу, чтоб ты... Что я? Что я? Что тебе надо? Вот это жизнь просто меня бесит. Это самый поганый мэр, который я только видел в этой жизни. Я хочу, чтоб ты... Плачу свою деревню, да? Ни за что ты житель, ты что в себе позволяешь, житель, получай, что ты себе позволяешь. Я не продам ни за что свою деревню. подоси. Да все, это моя у меня просто бесит. Я не продам свою деревню, вот. Я не продам свою деревню. Подоси и я тебя убью. Что ты меня убьешь? Жители ну, твои слабые, кто сказал? Жители мои слабые? Я посутил. платонок. Угу, ты посутил. Вас сбежал, и меня посадил в тюрьму. Да это просто, а просто, а ребят, всем привет. Сразу это на в виду. Ты дверь мне, не нужно, мне треба выбраться за этой древней. Килка не рабочая. Ничего тут невозможно возможно взломать. Я знаю, тоже. Ну что мне сделать? Он меня посадил. И ну всем спасибо за просмотр. Всем пока. Я моего там всю. Всем пока.